Такое событие, как рождение, знаменательно всегда. Рождение — явление новой жизни. Возникает некий ажиотаж и искренний интерес, что же в конечном итоге вырастет. Не обманутся ли связанные с появлением новой жизни надежды и интересы? А что делать, когда ты родился? Разумеется, объединяться и начинать вместе творить. Наш город имел честь принять рождение такого коллектива, как «Дети ветра». Его первое сценическое выступление состоялось на фестивале «Арт-платформа» в апреле 1996 года. Вот имена тех первых, кто вышел на фестивальную сцену: Вадим Неретин, Александр Семивражнов, Андрей Попов, Илья Шахов. Через 9 лет, в апреле 2005 года, на 11-м Всероссийском рок-фестивале «Арт-платформа» творческое объединение «Дети ветра» стало лауреатом в номинации «Артмастер», а музыкантам было присвоено звание «Арт-академик» фестиваля. Между двумя этими событиями целая жизнь, наполненная встречами, поездками, выступлениями на различных концертных площадках, записи песен, альбомов, участие в различных творческих проектах, организация музыкальных акций и фестивалей. Но обо всем по порядку. А начиналось все с походного настроения, которое дарит людям сама природа, с песни у костра, с электрички. Стоит только задеть струны гитары, и она сама зазвучит. Со временем рождались песни, и хотелось вынести на сцену, поделиться с другими своими чувствами, мыслями, мечтами. Несколько лет назад в городе проходил фестиваль акустической музыки «Живые звуки». В течение 3 лет организатором этого фестиваля было творческое объединение «Дети ветра», в частности, его лидер, руководитель Вадим Неретин. Фестиваль включал в свои программы выступления как профессионалов, так и начинающих музыкантов города. Разные жанры и направления были представлены магнитогорцам на концертах фестиваля. Творческое объединение «Дети ветра» в течение нескольких лет являлось организатором благотворительных акций «Чистая акустика». Средства, заработанные музыкантами-участниками акций, передавались детям-инвалидам города и в поддержку рок-фестиваля «Арт-платформа». Концертная деятельность музыкантов в последние годы стала очень активной. Это и сольные концерты «Приходите к нам на огонек», «Дети ветра» собирают друзей, «Босиком по небу» и выступления на Дне металлургов, Дне города, и участие в бардовских и рок-фестивалях, и многочисленные выступления в рок-кафе «Текиловые сны», благотворительные концерты в обществе инвалидов, а также на других творческих площадках города и области. Коллектив примечателен во многих отношениях. Харизматические, яркие, неповторимые солисты. Музыкально-смысловое оформление песен умеют и философией загрузить, и искрометными шутками развлечь. Песни «Детей ветра» имеют различное музыкальное оформление и текстовую тематику, но идейное наполнение всегда одного качества. Необыкновенная жизненная доброта, творческая пронзенность, неуспокоенность и свобода, подобная ветру. Ведь они его дети. В музыке детей можно услышать все. Народные напевы, блюзовые интонации, джазовые импровизации, роковый напор, юмор и красивые мелодии. «Дети ветра» стараются качественно, на профессиональном уровне оформлять свой музыкальный материал. В мае 2002 года ими был записан первый диск «Босиком по небу», а в декабре 2004 вышел в свет второй диск «Детей ветра» «Поле до небес». В этом альбоме музыканты объединяли вечные темы – женщина и дорога. В музыкальном плане это немного фолк-рока, немного кантри, блюза, соединенных с красивыми стихами Василия Федорова, Льва Дубаева, магнитогорской поэтессы Елены Евгеньевой и других поэтов. По мнению многих, это довольно удачные и интересные музыкальные сборники.
дети ветра разнолики, как луговые цветы. За продолжительное время существования коллектива состав группы изменялся. Приходили новые и старые друзья. Совершалась естественная жизнь отдельного самостоятельного существа – команды. На сегодняшний день фундамент группы составляют музыканты. Вадим Неретин – гитара, вокал, тексты, музыка. Один из тех, кто начинал историю «Детей ветра». Организатор и вдохновитель главной идеи «Детей ветра» – «Лететь». Руководитель клуба авторской песни «Могу». Александр Семивражнов – вокал, тексты, аранжировки. Яркий, увлеченный, профессиональный вокалист. Актер мюзикла «Человек из Ла-Манчи», театра-студии «Диалог», ведущий новостей телекомпании ТВИ. Андрей Сергеев – флейта, саксофон. Активный, азартный, с тонким чувством юмора, преданный коллективу уже много лет профессиональный музыкант и педагог. Константин Галацан – гитара, банджо. Гитарист, исполняющий разную музыку от классики до джаза. Ценит чувство такта и умеренность. Выпускник МАГУ. Дизайнер. Дмитрий Бибик. Гитара, музыка, аранжировки. В группе 2 года. Молодой, подающий большие надежды, талантливый гитарист. Студент МАГУ. Дизайнер группы. Без него музыка не была бы столь оригинальной. Дмитрий Раш. Барабан и перкуссия. Профессиональный и опытный музыкант. Сотрудничает с «Детьми ветра» 2 год. Максим Сомов. Бас-гитара. Творческая дорога пересеклась с «Детьми ветра» довольно давно. Музыкой занимается профессионально, играет во многих музыкальных коллективах города. Елена Ященко. Вокал. Выступала в программах фестиваля «Живые звуки» как автор-исполнитель. Лауреат различных бардовских фестивалей и конкурсов, в том числе Ильменского фестиваля. В настоящее время участник музыкальных проектов «Детей ветра». Спасибо всем. Спасибо Мирову, Люси. И поклон всем. Оказывается, все, что было, это только первый творческий шаг. В настоящее время «Дети ветра» готовят новый музыкальный альбом, где будут собраны песни, написанные в течение 10 лет. Их объединяет буйно-улетный, вольный характер. Как и 10 лет назад, музыканты молоды, полны идей, замыслов, любят общаться со слушателями различных поколений и музыкальных вкусов. «Дети ветра» благодарят всех, кто помогал и продолжает помогать и поддерживать. И пусть каждый концерт группы будет подарком для всех. По словам музыкантов, главное, чтобы песня не потеряла свою силу, а музыка задевала струны сердца. Там, где я иду, светит солнце. Тихонько тронь струну, тихонько тронь, и ты услышишь звуки ветра, звуки ветра.